Що ж, друзі, сьогодні ми біля найголовніших дверей Національного банку України. В цей кабінет просто так не потрапити, бо тут має загорітися зелена лампочка. Дивіться, О, у нас є дозвіл. Ідемо! Добрий день! Ви перша жінка, керівник Національного банку України, і вас було призначено в дуже непростий для України час. Ви можете описати ті відчуття, коли президент вам це пропонує. И вы чувствуете, что на вас наваливается. великий мы работы. То, наверное, как человек очень ответственный в жизни, я сразу подумала, могу ли я соответствовать тому представлению, да, которое в моей голове, угу. потому что в моей голове глава Центробанка это или Стэнли Фишер, угу. да, или Бернанки. Я себя сравнивала и спрашивала, соответствую ли я такому уровню? Сколько дней вы раздумывали? долго. Я понимала, что я хочу помочь нашей стране в перестройке, в реформировании ее и в перестройке банковской системы. У меня были мысли о том, что я бы могла, может быть, быть полезной совершенно на безоплатной основе, например, входить в Совет Национального банка, в Раду Национального банка. Ну, президент все таки думав, що я могу справиться з задачі будлавою. Знаєте, всі банку. люди, які прийшли з бізнесу в, до роботи чиновника, у них тут виявилося багато здивувань сюр і сюрпризів. Я з Шимківим спілкувалася, і він сказав, що він навіть не очікував, що така бюрократична машина досі існує, і що все так складно. В Нацбанку банку ви також з цим зіткнулися. Я конечно, не представляла Это ми на самом деле, только думаємо. что у нас все жаждут все да. да но в правде... На самом деле у нас сопротивление реформам оно везде. Если вы посмотрите, например, что у нас 11 тысяч человек в Национальном банке и при этом сопоставимый по размеру с нами по территории, скажем, по, э, по количеству банков какой-нибудь центральный банк любой другой страны, вы поймете, что там намного меньше. Ну, например, у нас есть э, огромное количество учебных центров, да, который во всем мире никогда у Национального банка нет. Он не должен заниматься образовательным процессом. Или возьмем, у нас есть банковское телевидение, БТБ. Расходы на это банковское телевидение там составили 220 миллионов гривен когда-то. Угу. Да, ежегодно нам это стоит в расходах там, 70 миллионов гривен. Но это совершенно БТБ, нет необходимости. Насколько я помню, канал был створен из-за чтива Арбузова, так? Ну, вот в этом-то и вопрос. Все, что мы получили в наследство, оно было создано не только Арбузовым, а да, перед Арбузовым, и так это было 20. Ці ми всі процеси. І від цього у нас, конечно, буде закрашення персоналу, продажа з наших непрофільних активів. Це внутрішня перестройка процесу, а у нас є ще внісні да, наші ми, да. прямі зобов'язання національного конечно, банку. Да. Так? Давайте от про них поговоримо за цим круглим столом, тому що я розумію, що тут у вас відбуваються самі такі найбільші мозкові штурми, Так, да. Здесь збирається правління банка. Сьогодні вперше стартували так звані голландські аукціони. Так, то есть Национальный банк выходит интервенциями валютными, на рынке, и продает валюту. Так, на что это направлено? Мы в течение последних двух месяцев жили практически в фиксированном курсе, так. да, он был 12,95. Почему мы это делали? Потому что на самом деле у нас, скажем, очень ухудшались макроэкономические прогнозы, очень падала валютная выручка из-за военного конфликта, и поэтому до конца сентября было совершенно очевидно, что валютные курс выручки ожидать мы не можем, потому что курс это нахождение некого баланса то есть как мы называем это эквилибриума между спросом и предложением и он может только тогда себя найти когда у вас промышленность продолжает работать и валютная выручка стала катастрофически падать и поэтому на этот период что мы начали делать мы начали очень жестко вводить административные ограничения за которые вы наверное видели как нас так, критиковали да, хотя ну просто нет другого выхода да и мы не ждали в этом году что у нас будет рост валового uh -huh. продукта но мы ожидали что падение может составить 9 процентов до до конца года. Сейчас у нас новый прогноз, падение составит 7%. Это очень хорошо, да, это под тем прогнозом, которые мы делали, это намного превышает наши Если ожидания. у нас там войны, если у нас например подзруйнована промышленность, как вы сказали, и если такая э, э, разбалансированная ситуация, э, причины э, сповольнения падения ВВП, и чему вы так оптимистично сейчас начинаете ставиться до курса утворения? Вот мы просто увидели улучшение, потому что если мы возьмем даже зону АТО, то наша промышленность там уже начинает останавливаться, например, до да Нет сталь, значит, запускается, Янакиевский металлургический запускается, Алчевский металлургический запускается, они уже даже внутри зоны АТО. А если мы возьмем Мариупольские заводы, да, наши крупнейшие металлургические заводы, то если э, в августе и сентябре они работали на 50 то сейчас они входят в свой нормальный рабочий цикл. Мы считаем, что сейчас появляется база для поиска равновесного курса. А можно вот такое простое питание: эти голландские аукционы – это такая проба? Э, Трішки відпустити гривню і подивитися, як вона буде себе почувати зараз. У цьому та тобто вже не не така жорсткий да, фіксований да, курс. Да. І от сьогодні 13 з чимось купили. Да, да, Насправді, да. на ви знаєте, сьогодні був як ви розумієте, перший день. Ми теж очень чекали, да, яким как, же буде курс. Сьогодні наш Давайте. оператор влад мені перед зйомкою сказав, що він хоче купити долари, але не може, тому що кругом черги, і йому у обмінниках пропонують завищений курс. а Він за завищеним не хоче. Это изменитья с, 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 с теми инициативами, аукционы в щедренных. Мы начали совершенно другое наше действие. Мы собрали всех банкиров, 40 крупнейших банков, и решили, что мы будем постепенно участвовать в рынке. нацбанк не будет уходить, он будет помогать рынку найти это новое равновесие, чтобы нам не надо было закручивать гайки. Более того, если мы его найдем, мы начнем постепенно отпускать наши административные все меры. А теперь надо надеяться, что все мы это делаем. Делаем, да, а не один национальный банк. Поэтому мы сказали, что мы теперь будем, пусть небольшими суммами. Сегодня это было 5 миллионов долларов, но мы вышли по совершенно четкой процедуре. Мы сделали голландский аукцион. У нас цена э, отсечения была 13.40. 13, а а э, средний, э, средний курс, который у нас э, получился из заявок, средневзвешенный курс по всем нашим сделкам, получился 13.51. Мы сказали, в течение 3 до 6 месяцев мы ежедневно, пусть небольшими порциями, но мы будем выходить на рынок. Если мы будем видеть, что ситуация будет сильно нагнетаться, у нас есть возможность сделать большие крупные интервенции. Но мы не хотим административно, вы понимаете, если мы делаем интервенции, то мы будем очень жестко административно э, закручивать гайки. Мы наоборот хотим, чтобы спокойствие спокойствии наступало, и чтобы мы отпускали все наши ограничения. Я вас слушаю и понимаю, что те мужчины, которые тут собираются за этим круглым столом, им инколы э, ваш такие жесткие тоны. Не жесткий. просто, нет. Чего жесткий жесткой коревной? Мне ну, кажется, я спор... очень демократичный керевник. Мы, например, вчера приехали в Днепропетровское терроуправление и когда мы вышли из поезда, так они сказали, что они до последнего не верили, что глава Нацбанка на приедет на поезде. На да. Поэтому я думаю, что, может быть, я э, принципиальный руководитель, но демократичный руководитель. Давайте трошки походим по кабинетам. Мы же экскурсию ровно. Э, Скажите, пожалуйста, вы с охороной, взагалее, пересылаетесь по месту? Как у вас по, по протоколу? Поначалу у меня не было охраны. We'll be right <laughs> back. Вот. но после того как была атака на мой дом и мне теперь меня теперь охраняет туда это государственная охрана разобралась о чем была атака на ваш бу мы выводим с рынка банки которые занимались отмывочными операциями угу. а это вы понимаете реально криминальный сегмент мы выводим с рынка неплатежеспособные банки мы сделали очень жесткое правило рефинансирования что здесь нельзя прийти как раньше взять те деньги которые кто-то хотел да за спиной картины украинский край» выйдет это то что национальный банк забрал в залог за рефинансирование Градобанка. Прошло 20 лет. До сих пор не выведен Градобанк с рынка. Вы этот курс заявили, что будет отбываться докапитализация банки. На вашу думку, сколько витсиится банков, Какая, в целом, количество коммерческих банков в Украине? Начиная с этого года, мы вывели с рынка 26 банков. Национальный банк, как кредитор последней инстанции, может банку давать деньги. Да? Но для этого банку надо иметь достаточный капитал и для этого надо банку иметь соответствующий залог хороший. Да? Угу. Если у этого банка ничего нет, и нет еще ни копейки денег и даже э, где-то в апреле месяце выдавались кредиты под поддержание ликвидности еще опять же до моего прихода когда были большие оттоки вот когда вы, вы знаете под происходило э, то очень много банков которых мы вывели им тоже выдавалась эта ликвидность Брок – это знаменитая они знаменитая история да они действительно просто украли все деньги которые были получены им от рефинансирования Национального банка просто вывели их из банка и еще уничтожили все документы, и ну, этим сейчас занимается прокуратура. Наша задача работать с собственниками таким образом, да, чтобы они докапитализировали Не банк, успешно. а Национальный банк в свое время помог им рефинансированием на токи депозитов. Ваш рабочий день еще начинается? Приезжаю я к 9. И? и? Ну вот первое, что начинается, это, понятно, с сводки с полей угу. и сводки с фронтов. Могу вам сказать, что сейчас мы занимаемся тем, что мы делаем электронный документооборот. Потому... Успешно пробывается э, ну, система? На сегодняшний день мы успешно уже запустили, как минимум, коммуникацию по имейлу e да, и общий Среднение. график встреч. Да. В Национальном банке есть реальные гроши? Ну, во-первых, у нас есть банкнотно-монетный двор, yeah. который печатает действительно э, то, что вы называете реальные гроши, он печатает кэш. Mm -hmm. И да, <laughs> такие примеры нам надо показывать каждый день, да, чтобы все знали, что у нас есть предприятия, которые работают Бездуванно, как часы, да. полностью с полной автоматизацией, да. Э, просто ну вот действительно приезжаешь и хочешь, чтобы все процессы в национальном банке происходили так, как на нашем банкнотно монетном дворе. Yeah, а есть а же купюры, на ну, каких стоит ваш пить? Да, есть купюры. У меня, к сожалению, таких купюр нет. Могу вам сказать, что я расписываюсь, приносит такой вот огромный разворот, вот А4 формат, угу. на нем настоящие деньги, так. и говорят, пожалуйста, и напишите, підпис. да, дозволяю до другу. А Переходим золото в валютные я. резервы Национального банка Украины, вы наяснуете физично, или это также виртуальные гроши? Ну, на самом деле, практически, если вы хотите узнать, то в физическом виде их нет. Есть небольшое количество слитков, золота, э, золото, да, но ну, это буквально, наверное, до 1%, суммы резервов. Потому что даже золото, которое у нас находится в валютных резервах, оно все угу. находится с записями на счетах в золоте, в первоклассных банках с очень высоким рейтингом, AA и выше. Также у нас находятся в портфеле ценные бумаги, опять же, эмитентов, которые тоже с рейтингом AA, это значит 2A ⁇ угу. или выше. То есть AAA это самый мировой высокий. И это все аудируется нашими аудиторами, поэтому качество наших международных резервов я вам гарантирую. Из валютных резервов Украина заплатила российскому Газпрому за газ. Можете пояснить этот механизм? На самом деле, эти деньги уже давно находились на специальном счету на автогаза открытого в Национальном банке. Эту операцию мы делали еще в сентябре месяце, потому что по программе Международного валютного фонда мы должны были сформировать специальный отдельный счет. Просто было принято решение, что частично этот долг будет оплачен до решения Стокгольского арбитража. Цих, да. А если мы читаем в прессе, что золотовалютные резервы Украины там с початку руку на 23 висотки я могу зараз тут цифры не суть важливо, счет за может означать такой буфер до да, который вам в случае если необходимость у вас должен быть э, для того чтобы вы э, ну вот мы могли их использовать то, вот, если то, держава, таки, да, э, панические настроения да, или вот почему мы сейчас проводили интервенции и мы брали деньги из резервов да и проводили интервенции до да, специально чтобы успокоить ситуацию вот прекрасный пример для чего нужны э, эти, угу. эти резервы. Когда мы что-то продаем, деньги уходят из резервов. Но когда мы получаем деньги, например, от Международного валютного фонда, а мы сейчас ожидаем, что к концу года мы получим два транша сразу, а может быть мы успеем получить и третий транш, то тогда, вы понимаете, эти резервы тут же пополняются. Полегшуем размову и дивимся вот эту коробочку. Это шкатулка для перстней. Ну, э, к сожалению, может быть, и не можно использовать для перстней. Ну, так как у меня и перстней-то нема. Это называется в простонародье, наверное, глушилка для телефонов. И требует посмотреть... включить эту кнопочку. Да, включайте. Посмотрите, как она работает. Вы должны туда положить телефон. Там ну, вот это, наверное, для того и есть. Вы должны а, вот ясна, так вот ясна. положить туда телефоны, так, вот и так закрыты. ее закрыть, и, когда... и, да, чути, да. Да. и они там должны себе что-то там, шумовой эффект делать. Я могу сказать, что тут еще на окнах такие же шумовые завесы угу. есть. У меня есть специальная кнопка, ты ее нажимаешь, и там что-то шумит. Вы показали свои руки без перстней, а у меня сразу же питание выникло. Как вы ставитесь до грошей? взагалі? вы их любите? Наверное, в связи с тем, что я очень давно в банковском бизнесе, у меня была, ну, наверное, хорошая зарплата, начиная, наверное, еще с 95 -го года, когда я работала на французский банк генераль то, наверное, у меня какого-то такого вот пиетета. да, да. Я, наверное, не могу вам сказать. Я точно знаю, что есть исследование американское, которое говорит, с какого, с какого уровня человеку не так важны деньги. Понятно, что если тебе не хватает денег на основную твою жизнь, да, на реальные потребности твоих детей, то вот тогда для тебя деньги это 90% процентов успеха, когда у тебя есть какой-то уровень американцы? Обожаю. Ну, они говорят, что, по-моему, от 70 тысяч долларов дохода там, на, да, на семью, да. Вы понимаете, я поэтому никогда не могла понять вот то, что мы говорим по передникам, потому что никогда не могла понять, сколько же <laughs> смысл было этого. 70 тысяч было, еще раз было, еще ну, раз То есть было, это непонятно, жизнь ну. же после этого ваша сильно качественно, она меняется в тот день, когда вы из троллейбуса пересаживаетесь в машину, но после того, как вы из одной машины пересели чуть-чуть ну, лучшую машину, она у вас качественно не меняется. А можно запитать, какая у вас зарплата? Могу сказать, что зарплата Национального банка совершенно нормального рыночного уровня, что позволяет мне привлекать сюда специалистов хороших с рынка uh -huh. и могу сказать, что она структурирована странно, да, то есть у вас сначала идет базовая зарплата, а, а потом, потом у вас идут доплаты, да, и тогда начинается там за доплата до доступа к секретности, там доплата за ранга служащего, доплата там за знание иностранного языка комплексно, то я уже покажу свою зарплату в декларации. Единый сентиментальный натяг целой вот, вот картина. Это мне подарили Жене. недавно. Девчинское. Из Министерства Господи, избавь финансов. избавь меня от дураков. Да, это мне подарили из Министерства финансов. На столе у вас никаких светлин нет. У меня семья в основном мужская. Скоро 30 лет будет, как я вышла замуж, и у меня все тот же муж, все те же дети. За подвиг. Вот. И... <свят> С боку. здесь есть старший сын. И младший. Здесь есть младший сын, и здесь есть моя невестка. Ага, то есть у вас уже женочи пополнение евро. Да, да, но еще кроме мужа, старшего сына и младшего, сына, у меня есть внук которому два с половиной года. Совсем маленький. Его зовут Дэвид. О, как моего сына. Да, вот именно, ну не Дэвид, а именно Дэвид. Дэвид. Ну, схожий на вас. Ну, у Дэвид меня 6, на правда? самом деле невестка, а ее зовут так же, как меня, ее зовут Валерия Гонтарева. Когда нас видят, говорят, что мы чем-то э, похожи, э, а он, в принципе, похож на нее. Как раз уже вот вся моя семья, вот муж, ага. вот это младший сын, ему уже 15 год. А это вот невестка, так? Да, да, это моя О, невестка. невестка просто модель у вас? Ну, она Дійсно, вона така і є. Покажете нам ще, що за цими красивими дверима. Ну, така… Порожні шафи у вас. Да. Так, на жалією, в бібліотеці немає. Можна, звичайно, було б заповнити це все книгами, аби. Знать, чи надолго ну, вы кирут это над банком? Знаете, відчуття? даже это не связано с тем надолго или нет. Я просто смотрю, что мы сейчас все читаем электронные книги угу. и все уже в электронном виде, да, и практически э, электронные СМИ. И я, наверное, не найдете у меня даже ни одной газеты, потому что Financial Times будет в электронном виде. Поэтому, на мой взгляд, и, это и просто. Гроши любите, не виртуальные, а, и виртуальные вы больше любят я чем а. Люблю, а если да. говорить про баланс, сколько я могу? реальные грошей а сколько виртуальных, скажем, в системі финансовой? Ну, я, честно вам сказать, я тот человек, который хочет, чтобы у нас наличных денег бумажных не было. Ну, вообще, все платежи должны быть безналичными. Так весь мир к этому идет. Я uh -huh. не была на майские праздники в Японии, да, там увидеть валюту, экзотика. Я знаю, что в некоторых странах есть навіть ограничения на купивлю за реальные гроши, каких-то да, товаров, для ну, мы того, чтобы подкликовывать эти все манипулятивные схемы. Я Нет, у нас такая с вами будет очень скоро, если мы с вами декларируем Евросоюз, но мы перестали. Вот поймите, нам надо перестать декларировать, а потом жестко сопротивляться движению вперед. Тысяча евро 1000 будет евро. только это, а все остальное платеж по безналу. Все, мы туда придем, и, и, и мы должны туда идти еще быстрее. да? І тоді нам не нужно будуть деньги в бумажном виде. Да? А у вас є в гаманці зараз гроші? No. Давайте ми будемо да. ну, Так, давайте. Покажіть. Так. Ну, Сумку дістаємо. Цього ще ніхто не робив. І ну, там немає так... зараз кеш, там всі карт картки Ну, Правда, не есть. до Европы. Женные крупные картки. Помните, я вам сказала, что у нас национальная карточка платежей угу. э, национальных. Вот до сих пор это старая ее версия, когда деньги можно снимать только в банкомате Нет Национального банка. банка. Но теперь будет новая версия. Пользуюсь везде карточками. У меня всегда, видите, как много у вас карточек банковских. Карточек. Да. Честно короче я не очикала, ну, что я знаю. Я жалею, что мы с вами не репетировали <laughs> доставание моей сумки. Я вам тоже дякую. Спасибо. Спасибо. Прощаюся сьогодні. Я з вами в операційній залі, бо саме тут забезпечується повноцінна діяльність Національного банку України. Люди працюють тихо, бо гроші, як то кажуть, люблять тишу. Ну що ж, до зустрічі в наступних кабінетах. Бувайте!